Ассаламу алейкум, мир вам. С вами Кадыр Маликов в телепередаче «100 вопросов о». Как бороться с государственной коррупцией? Изменение всей госсистемы или ужесточение наказания? А может, в культуре и менталитете проблема? На самом деле, мне кажется, и в государственной системе управления, во всей, то есть это системное правление, системная проблема. А второе, это, мне кажется, отсутствие справедливого возмездия и наказания. И третье – это непосредственно культура. Дело в том, что все эти три вещи, они взаимосвязаны друг с другом. На сегодняшний день наше государство можно характеризовать как государство системной коррупции, где государственные должности не только продаются, а государственные должности и само государство как система рассматривается как инструмент обогащения, то есть инструмент прибыли. Таким образом, вся система государства, она, можно сказать, является одной из коррупционных схем. По сути дела, это большой коллапс. Второе – наказание. Мы сегодня видим, что законы, они не совсем равны. Для кого-то есть штраф, для кого-то есть срок. И, к сожалению, допустим, те, кто обязан, допустим, нести полную ответственность, в том числе и уголовную, избегают ответственности. И наоборот, мы видим, как судебная система иногда используется для, допустим, политических или других гонений. Третья – культура народа. Действительно, мы стали частью коррупционной системы. Все общество пропитано коррупцией, пропитано пониманием, я бы сказал бы, этой культурой. Самое опасное, когда коррупция, она как ржавчина на теле у всего государства и общества, ведь коррупция, она разъедает изнутри. Если в обществе потеряны высокие идеалы, если в обществе нету должной духовной культуры, образованности, если в обществе все решают деньги, и общество в этом нет никаких сомнений, то, естественно, коррупция будет являться так называемой, то коррупция будет играть роль идеологии, идеи, культуры. И она будет частью становиться культуры и повседневной жизни. К сожалению, отсутствие государственной идеологии, когда у нас в наших школах не могут обучить, что такое хорошо, что такое плохо, когда нету воспитания, должного воспитания. Это все ведет к деградации общества в целом, к деградации государства. Конечно, не хотелось бы употреблять слово failed state, то есть несостоявшееся государство, но опасность или признаки, они уже налицо. Мы должны думать именно о том, что сегодня коррупция, она имеет очень много голов. И она проявляется и в государственной системе как таковой, в законах, в самом обществе как культуре, которая стала, к сожалению, частью культуры общества. И, естественно, в несправедливом наказании и возмездии, то есть в отсутствии должного наказания. Какое, согласно исламу, должно осуществляться наказание за коррупцию и убийство? Согласно исламу существуют разные виды наказаний. Это, например, худуд, кисас и та'зир. То есть переводится как, допустим, худуд – это наказания, которые прописаны в Коране за, допустим, прелюбодеяние. Кисас – это равное наказание за убийство без права. То есть за преднамеренное убийство с целью, допустим, ограбления или другими целями, согласно Корану, равная смерть. То есть глаз за глаз, зуб за зуб. Но также есть аят Корана, который раскрывает суть того, что необходимо справедливое возмездие. В Коране Аллах говорит: в справедливом возмездии жизнь для ваших обществ. То есть это означает, если в государстве несправедливый суд и выносятся несправедливые решения, то общество, оно начинает деградировать.
Это называется начало конца государства и общества. Потому что все общество, все государство стоят на понимании равенства закона и справедливости. Потому что понятие «суд» означает «весы». В Коране Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Уакимуль вазна биль-кисти валя тухсируль мизан». И взвешивайте весами или измеряйте весами справедливо и не нарушайте весов. То есть Аллах установил понятие справедливости в весах. И в судный день будет каждый из нас спрошен, и на весах будут измерены его деяния. И также Аллах дал нам в этой жизни право взвешивать весами и не только измерять, допустим, во время торговли, а именно, когда мы выносим судебное решение. К сожалению, вся судебная система у нас прогнила. В замену ей нету никаких альтернатив. Я хочу сказать, что в Коране именно особо подчеркивается суд и судебная система. И судебная система заключается также в справедливости решений и справедливом возмездии. Если человек убивает другого человека без права с целью завладеть его имуществом, то этот человек достоин смерти. Но каким образом? Согласно шариату, последнее слово должно быть за семьей потерпевшего. То есть они должны решить или смертная казнь, или тюремное заключение. Я думаю, что для нас очень важно сегодня, чтобы была справедливость. И поэтому я стою на позициях того, что в Кыргызстане, если даже мы не можем ввести смертную казнь, то необходимо ужесточать наказание за тяжкие преступления. За воровство и коррупцию, если сумма украденного превышает определенную норму, допустимую, которую можно установить в нашем государстве, то за это необходимо отсекать правую кисть. А потом коррупционер должен вернуть все награбленное и отсидеть срок. За особо тяжкие преступления, такие как убийство без права, педофилия и так далее, необходимо привлекать к высшей мере наказания. Необходимо вводить смертную казнь. Но до этого необходимо чистить суды. Полностью необходимо реформировать и очищать наши суды. Суд должен быть справедливый. И судьи должны принимать справедливые, честные решения. Больше бояться Всевышнего Аллаха. В исламе Аллах дал нам равные права и разную ответственность. Равные права означают равенство всех граждан Кыргызстана перед законом. Все мы равны перед Аллахом, и также мы должны быть равны перед законом. Равенство закона и главенство права – это и есть залог справедливого управления. И можно ли эту систему применить для нас? Ведь главный результат, и неважно какого цвета кошка, главное, чтобы она ловила мышей. Согласно Конституции, мы являемся светским демократическим государством. И поэтому светскость, она не позволяет нам поднимать даже вопрос о введении, допустим, шариатских судов. Но я думаю, что для достижения целей необходимо использовать все имеющиеся доступные легальные ресурсы, в том числе и привлекать где-то опыт ислама, опыт шариата. В некоторых странах со светской системой правления, в тех же самых Иордании или Египте или других странах, даже включая Израиль, есть и работает государственная система шариатских судов. Допустим, не секрет, что главой шариатского суда, казы Израиля, назначается президентом Израиля, и ему выплачивают государственную зарплату со стороны государства Израиль. Или взять, допустим, в Иордании, в Египте, которые являются светскими демократическими странами, но в которых действует конфессиональное право. Конечно, эти все суды,
они не рассматривают уголовные преступления. Эти суды в основном рассматривают только семейное право и наследование. Конечно, можно было бы и нужно, я считаю, привлекать опыт других стран. Но мы должны исходить из нашего менталитета, из нашей политической системы, из опыта, который мы имеем, из культуры и национальной специфики. В первую очередь, конечно, действительно, главное достичь цель, а именно, чтобы наша борьба с коррупцией была эффективной. У нас большинство мусульманского населения. Я думаю, что мы можем создать в рамках единой правовой системы, можно было бы рассматривать вопрос о включении некоторых норм мусульманского права для решения многих вопросов. С вами был Кадыр Маликов в телепередаче «100 вопросов о».